Стартап-шоу на М1 – это заряд позитива, энергии, высоких технологий, а также клаптик лайк. Это мистер Сани. Я все правильно сказал? Да, по кусочкам, во а многих зова, всего нового да. и интересного. Например, да. первое слово каждого десятого британского младенца – таблет. Хайден Панетьери распочала модельную карьеру у раннем Вити. Один легкий вопрос и два победителя. Множество подарков для внимательных зрителей совсем скоро. А почему-то наша доповедь про суперзирку мы будем с Гэдди Панеттьер. Свою зерковую работу она пошла в 8 месяцев своего А В 11 месяцев уже снялась для одной из фоторепортажных рекламок «Железной дороги Девочка. На В общем, в 11 месяцев девочка получает награду за лучшую роль, снятую oh oh в фильме Сенки, «Вспоминания Титана». Папарацци однажды... начинают фотографировать ее из всех ракурсов и находят а как раз нужную новину, для жёвтые прессы. Ах, целлюлит. Ей приходится худеть, он заставляет себя, ей это очень сложно дается, потому что переходной период как раз вот на этапе полового созревания. она захворела, действительно, не, не может спрямать свое тело таким, как оно есть. И... Девочка худела до такой степени, что ее здоровье, организм полностью не воспринимал происходящее в реальности, и тут психологи ставят ей такой вот штамп а, болезни, которая называется дисморфия. И что интересно, сейчас вообще, у нее просто высокий подъем в карьере. Она снимается в сериале National, где за каждый эпизод, за каждую серию она 75 тысяч забираем. Я думаю, это не самое главное, что она отхватила от жизни, потому что реально поставить рядышком кличко и никаких 75 тысяч. Что за каждый долларов эпизод он начал траммировать не кличка? Нет, я, я думаю, Подробуйте. она получила одного и на всю свою жизнь. Еще и рожает теперь ему ребенка в конце концов, что не знаешь, что Да, это крошечная красотка, теперь это точно беремна? на желтой. Прессы? Нет, это уже не желтая пресса, это правда. И а, будем приходить к интересной теме. Опять же, к бейбі буму справжнему в Британии. И справа в том, что интересно выявилось, что британцы... Каждый из десяти младенцев произносит свое первое слово ни мама, ни папа. А планшет британські батьки дозволяють діточкам користуватися планшетами та усілякими іншими гаджетами. А, до речі, їх приходиться на одну дитину майже три гаджета. Це планшет, мабуть, ще смартфони, щось таке. Десь так приблизно годину вони граються. Усілякі розвиваючі іграшки, таке інше. Щодо британців, вони витрачають приблизно 3,78 мільярди, тобто 3,78 сотих мільярди На гаджети для дітей. Давайте такі дітей на книги, музеї. Але, я таке пересторога, що ось діти, які постійно граються з планшетами, таке інше. Якраз психологи проводили дослідження, вони запевняють, що діти, які користуються планшетами, і грають з ними, вони не знають взагалі законів фізики, можуть, наприклад, там стрибнути з другого поверху, тому що будуть вважати, що вони mm -hmm. бетмени. І тому бо обов'язково потрібно займатися фізичною культурою і тільки після цього відкривати усілякі Angry Birds на планшеті. Друзья, настав час вынагородить себе за уважность. Заходите заходы на Nescafe, Swing One, M TV и определить правильный ответ и отримайте чашку и запаска вы от Nescafe три в одном. И сейчас от меня будет вопрос, от вас будет правильный ответы, которых мы очень ждем. Итак, вопрос викторины. В каком году американец Гейл Борден запатентировал способ получения сгущенного молока? И мы об этом говорили. Итак, варианты ответов. Первый. В 1856 году, а 1911 году или же в 1983. Скорее, пожалуйста, отвечайте на это сладкий вопрос, и будете получать такие же сладкие призы, которые, кстати, вот вместе со сгущенным молоком, по-моему, вообще... -то... И причем у а первого да. переможца мы убираем ту людину, которая швидко накликала правильную ответ, и первая была, а другую людину мы убираем, рандомно убираем у Давай рандомно прогадаем, еще у нас сегодня удвоилось в программе. А я помню. Зирки. А я помню. Зирки. Итак, мы с ними хандрили на тему киберхондрика. Киберхондрик? Киберхондрик. точно связано с интернетом. Человек, который поселился в интернете. Очень быстро в этом всем разбирается, просто летает. Активно, наверное. Убивает хандру. Люди. Алладин э, рассказал, как очень легко встретить ранок с музыкой. Этот будильник больше как фан. То есть его можно использовать в дополнение к своим основным будильникам. Его можно использовать как способ себе поднять настроение с утра. А завтра у нас будет еще больше завтра. волшебностей, случайных, не случайных встреч и, собственно, в 2.30 ровно на М1 с хорошей музыкой и прекрасным настроением и этим час, красивым молодым человеком.